переселенцы, которые сделали отказ от России, мы приехали сюда, мы же не знали, что здесь начнется война. Более 9 лет назад нам выдали здесь паспорт, ID, все документы, которые положено. И сейчас его забрали, как положено, мы готов, он готов служить, все, как, как мы хотим остаться на, на Украине. А кто его забрал? ТЦК. Его задержали и отвезли в Винницкую область, Гаевский район. У него с проблемы со зрением. Он видит только одну верхнюю строчку. Его возили на клинику Филатова. Я не видела этот документ, что подтвердил главврач Акулист, главной областной больницы. Мне этого документа не предоставили, что он годен. Обращалась в СБУ по другому поводу. Вам пропоновали паспорт? Так, так, ДНРовский. Мы сделали от, от него отказ и переехали жить в Украину. Как вы это сприняли? Глубочайшим разочарованием то, что мы поступили верно, правильно, так как мы приехали в Украину, честно работали. А вы думаете, что на поселенцев а распространяется исключение от воинской службы, если они граждане Украины, такие же, как другие? Я думаю, да.